Чистка и промывка печки радиатора на автомобиле Nissan. Подключили установку, сейчас происходит промывка системы. Ну, оно ж чувствуется, что в принципе одинаковая температура. Идет что туда, что здесь. Ну, даже плохо грело, когда газа не было. Даже газ я поставил. У меня дочка на ней каталась 1,5 года. Вот. И я это самое. То же самое было. Плохо грело. Я поставил газ, оно хуже греть не стало, просто со временем оно стало хуже. То же самое ездило, плохо грело. Просто сейчас у вас идет как бы имитация того, что выгретая машина будет наоборот. То есть где-то, считайте, 1500 давите, вот такая циркуляция. У вас, Ну, вот этот моторчик давит где-то 1,09. У вас там системная максимальная где-то 1,1. Ну, где-то в этом районе. у меня крышка, Это родная? нет, не родная, но такая самая. 0,9. Ну, Считайте 0,9.